Вот такая вот погода в городе-курорте Анапа 20 ноября. Ветер 15 метров в секунду и 6 градусов тепла. Шторм был настолько сильный, что выкинул много камки и пляж разливался. Вот оттуда вот до самих барханов. Сейчас ветер набирает обороты, дождика пока нету, но утром был. Вот какие волны красивые. Красота! На пляже вообще никого не видно, ни единого человека. Только мы с Кристиной и с Тайсоном ходим. Мажемсин по-прежнему впадает в море.